Чи правильно розумієш, що от на сьогоднішній день вже на дну в них в західних наших партнерів думка до, вже Росію затиснуть. Ну, все вже. Взялися всі червоні лінії пройдені, які публічні були, і ми знаємо, що робити, треба вже вирішати цю ситуацію. Дійсно, у западних партнерів додать. Додать правда. Ну, тут, понимаете, не у всех. Не у всех. Поскольку здесь еще идет, видите, бизнес. Да. В... Кому война, а кому деньги, мать родная, да? Да, хотя бы Тут достаточно отписано. большие деньги, э -э причем тихо, скрытно э -э крутятся. Ну да. Э -э Там, у Росії, бачу, люди пишуть, горить там танковий завод, я про нього подивимося. Але Очень давайте хорошо. так. Ось... А? Очень хорошо. Да, давай, горить танковий завод, який був під санкціями багатьох країн. Там, де вони роблять танки і важкі немете, оці системи Сонцето. Давайте подивимося. Чи що з ним буде? Чи всього ханаємо? Це не вказують, але ми зараз подивимося. Це завод на Росії, який виготовляє сам Завод на Росії, який виготовляє самцеп, танковий завод. Що будет существовать? Двойка на сьогоднішній момент. Ага. Що там? E, видите? Именно то, что на этот завод поставлялись детали. А, за кордонни? Ну да. Это в Омск, здесь Омск, в э, Какие-то, видите, тут вот то, что я вам говорила, тут вклад, вкладываются, да, по ним. Угу. И, Тоб... Давай... И поэтому первая карта меня смутила, видите, тут... Тогда я вас пытаюсь, а что, захидные партнеры, рушат эти заводы... Да вы мы, мы рушим. Мы Давай рушим. нет, Почекайте, Мы же знаем причинки ревнства. Пытаю. Захиди партнерить. Затекало в тому, чтобы руиновались те заводы, на каких вороблялись сбоя с компонентами ихнего выработанства. Тобто Великобритания, Америка, Швейцария, ТСС, да. Япония. Ну, вы же понимаете, что здесь как бы понятно, что там связь прослеживается между руководством и да. между бизнесом. Действительно, западные партнеры хотят уничтожения заводов. российских. Ну, не все. Некоторые категорично против. Угу. Понимаете, это опять же игра. Двуличие показано. Понимаете, двуличие. Да. Но будем, Смотрите, будем. Будем, будем быть. Да? Будем быть. Давайте так. Якийсь такий ну масштабна, масштаб, масштабне руйнування від ракет далекобійних ми побачимо в найближчий час. Почуємо про нього. От, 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 ракетних ракетних... прямо по наростающему. по нарастающей, ну, больше, то есть то ну, все жирнее, как это, цели, все жирнее, жирнее, а, жирнее тут, да. цели. Уничтожаем. Ну да. Здесь такое. Два старших аркана, да. Ану, е, зрозуміло, щось там буде 100%, щось буде таке серйозне. Дивіться, ми там, я, от мене, я не зафіксував. Оцей танковий завод в Омську, да? Він буде функціонувати? Який ми тільки що дивилися. Тобто він зможе і далі виробляти танки і ці? Танковий завод, може, далі виправляти сонцепки там оріші. Ну, ну, нет, тут больше нет, да, больше нет. И здесь, опять же, они сейчас будут, видите, на этом давить, типа давите на Украину. Угу. Что же она творит? Что же она творит? Ну, угу. отношения, это, как это сказать. Взаимоотношения рушатся. Да. Боже, дай бог, они уничтожили все их заводы, которые у есть. Ставим лайк, друзья, где бы не были? Вот мне это интересно, там? это что? Вот даже европейский, да? европейский бизнес, мировой бизнес, который в тихоря поставляет там через третьи страны запчасти. Не. Идет сотрудничество тайное с Россией. А не боится этот бизнес, что. Через некоторое время все это полетит по их странам. Я не думаю, что они про это думают. Я есть, взгляд, а, думаю. Такое впечатление, что в голове только бабки, да? Деньги. Да, а кто... они не допускают возможности. А давайте испытаем у карт. Че допуска... ну, ударит Россия по территории Европы ракетой? Ударит. Все-таки не план, а результат. Россия ударит ракетой. Любой ракетой. Да, Любой. У нее чешутся руки. Видите, она стоит перед выбором. И такие она это может сделать. Угу. Я говорила, что знаете, как они это могут сделать. Да. Они могут, потому что, смотрите, они не первый раз уже и дроны там во всю Там прописались дроны, прям угу. центрально. Да, да. И ракеты иногда залетают. Просто под дурачка. Ну, уже сходило такое. Mm -hmm. Ну, паразять какую-то цель, ну, жертви, ну, нечаянно, війна все-таки. А, ну все-таки, ну да. так. Да? Ну так. Да. Пуля дура. Хар... Добре, ставимо лайк, друзі, де б не буде, мерші, ставимо лайк, почні класне запитання. Дивіться, ми знаємо про ракети з Ірану, які отримали росіяни, але вони ще отримали ракети з КНДР, які там на дальність 700 кілометрів маєш. Давайте. Чи отримали вони з, з, з Північної Кореї теж ракети? Так, там Но... же вроде они были в Воронежской области, их сожгли или они новые получили? Ну то, цена новые, я не задумываю. Ну, про нам информация, что ну, на... Давайте так, получили новые ракеты из э, Северной Кореи. Россия получила новые ракеты из Северной Кореи. Получила новые ракеты. Ну да, походу да. Угу. Либо же они в пути. Ну, как быстроты, то есть, ну, либо живот получит. Ну, либо же за счет того, что тебя уничтожили, да. И причем там тоже я читала их прессу. Иногда их прессу очень интересно читать. Они пишут про этот Ворон... где Воронеж же, вот это взрывались ну, да. эти ракеты. Ну и там, ну как можно было додуматься, говорит, в одном месте, говорит, скопить вот это большое количество, говорит. Рокеда. Это что, говорит, вы на этих, ну, на Украину, на них работаете, на них да. работаете, чтобы Конечно. было одним махом все уничтожить. Ну, це дивіться. Ну, я надію, що в наших гуровців є свої люди, які таке дожні робити. <рес> це їхня задача. Нехай Україна їм платить. Друзі, ставимо лайк, де б не були. Підписуємося на наші канали, донати на Збройні Сили. Пані Олена, кажуть, ось наші рядачі пишуть: тільки президент України з'їде з України. все, одразу великий масштабний обстріл. Цього разу він летить у Вашангтон, принаймні так говорять. Дивимося до кінця тижня. Буде масштабний обстріл. Завтра післязавтра. завтра. уже неделю. ну в самое ближайшее время да, давайте да, посмотрим. В самое ближайшее время будет масштабный обстрел со стороны В самое ближайшее время. ну планируют они. тяжело сказать масштабные не масштабные, но они планируют. ночью надо быть внимательным, именно ракеты. угу mm -hmm. Ну да, помощь какую-то они получили зараза, получили. Отримал, да? Угу. Да, идет опасность. Вы... Вот так. А давай-то все-таки, э, то есть что то можно очикувать по обстановке, да, таки серьезно? Ну идет, да, идет. про Байдена і Зеленського, їхню зустріч цю п'ятницю. це завтра, ну плюс-мінус. Писали, що це фейк, що це неправда. Чи буде зустрічатися Зеленський з Байденом завтра? Зеленський з Байденом зустрічаться. Зеленський з Байденом зустрі. Ну вообще тут, да, тут, смотрите, зустріч іде, да. Буде якесь так Давайте. Буде якесь таке. Знаєш, ну, синок, тримайся, ми тобі поможемо, їдь над перемогою. Все. Отаке буде, тому що Байдену ж дивіться. Давайте секунду. Давайте подивимося. Байдену треба якось фіналізувати своє правління. Оце президентське закінчення війни в Україні, хоч якийсь результат показати. Буде таке При ще, живому. До, до, до конца каденции Байдена. Да? До, до, до... да, я понимаю, я хочу, думаю, как лаконично спросить. До конца каденции Байдена а США сделают что-то хорошее для победы Украины. До конца Байдена. Ну, в принципе, да, есть такая надежда, Да, да. Да. И даже тут может быть, знаете, какой-то неожиданный момент, в хорошем смысле слова. Даже что-то, ну, еще что-то. Хотя вряд ли это будет афишироваться в прессе, ну, вот я все время говорю, зачем они все это афишируют? Ну, да. далее и все, психаря, и все. Так, щось це да, показати, що буде. В будь-якому випадку, щось то буде. А давайте, яка мета візиту Зеленського туди? Яка мета візиту в Вашингтон? Ну, що хоче, реально. Ну, я розумію, Ми можемо догадуватися, що там зустріч з ну, майбутнім президентом Камалою або там ще кимось, хто там буде. Ну, я так понимаю, встреча с Камалой, да. Ускорить, да, ускорить. Сильно растянуто все это. Ускорить. Нам надо здесь и сейчас. Нам надо здесь и сейчас. И многое что нам надо здесь и сейчас. Очень тянется это. Очень тянут они. А давайте так, вдасться до Ні, вопрос, так. я так понимаю, Міра тоже вот этого Талон, там General Assembly там, ООН буде. Може це, ну, це так буде, можна, да, буде, вот можна. обсуждаться. А в результаті зможе президентський президентський Зеленський домовиться про те, що швидше, давайте швидше. Зеленський, Ну, не обо всем. Угу. Понимаете, Камали сейчас не до этого. У нее выборы. Угу. Не обо всем. Ну, потому что давайте по большому счету то, что э, Байден, семья Байдена, скажем так, по картам говорю. Ну, это сын, скорее всего, да. А здесь сотрудничество долговременное с Кремлем. С Россией. То есть не все у нас. Все, -таки, все -таки частина, яка великая, Ну понятно. Яка... Ну, Дима, если бы они хотели вот, действительно победу Украины и прекратить войну, они бы это уже сделали. Угу. Ну посмотрите, они, сколько они затягивали нам помощи. Сколько сорвали нам планов. Друзья, ставим лайк. Место Днепр. Что, по обстрелам? нету. Нету, что будет. я уже говорила, все, что связано с э, около воды, перемещение, передвижение. Да. Те же самые карты. Цель опять остается какой-то, я уже не говорила. Религиозные, другой религии. Да, заклады. Типа миноры, в это Да, да. Опасность в дневное время, там, где много людей. Идет опасность. Особенно перемещение, передвижение, все это. Дети тоже. Сейчас еще. Дети. Дети, средние, высшие учебные заведения. Смотрите, здесь понятно, и такая. І воєнний, і учебне, знову все, що ми підприєм. Друзі, ставим лайк, пишіть запитання, пані Олена, ви люди питають про Запоріжжя, давайте все таки подивимося. Я, я от останнім часом взагалі якось в мене відчуття, що Запоріжі не, взагалі не загрожує окупація. Ми скільки раз з вами дивилися. Да, це? це ж постоянно я. Запорожжє да, російське Давайте... давайте по... запоріжжя, Дайте... російські війська, окупація Запоріжжя. Запорожье. Ну нет, первая карта сразу говорит нет. А опасность, опасность для Запорожья. Опасность для Запорожья. Ночью будьте внимательны. Опасность есть. Угу. Действия. Тут уже медицинские учреждения. Будьте внимательны с водой. Может быть, отравление воды или некачественная вода. Ну, mm -hmm. агрессивно настроены, это понятно. Mm -hmm. Ну, собственно, все те цели, которые мы говорили раньше. Там что, производится, где производство. Да. Yeah. Плані. Пані Лена, дивіться, друзі, став лайк. Галіна Галина пише нам каже Соскін, якийсь там політолог чи практичний діяч, що Україну здає сирські. От чеснока, що такі заяви буває, мене ну, дивують і взагалі цікаво. Давайте подивимося картам, що дійсно сирський здає Україну. Так просто навіть риторично. Ну, Ді, я навіть сирський. не знаю, чи це можливо таке, але давайте спитаємо. Ну, люди питають, наче їх це хвилює. Сирський здаю. Сирський ні, На, на каких основаниях это ну, сказано? Да нет, у него наоборот действие в другую сторону. Очень много на эту тему, видите, манипуляций. Очень много. Ну, звичайно, треба розповідати. У нас всі, розумієте, воєнні стратегії, у нас всі ну, воєнні консультанти, За... <рес> в Камеру. Да? Ну, Всім все хорошим критик... критику здавати. Да. Пані Олена, ми не подивилися в Київ, ми подивилися, дивилися, дивилися б у церкву, а, сірки, а Київ не подивилися. Люди, нас багато глядачів з Києва. Давайте подивимось Київ. <рес> Ночью ну, надо быть внимательным. Желание обойти защиту. Вот у них цель обойти защиту. Центр Киева остается под прицелом. Давайте так, опасность действительно есть. Э, все, что связано с выжгород, там, где вода. Как раз буду питание про выжрот. Идет. Так, давайте, десятка мечей здесь все-таки падает под вопросом, потому что здесь. Ну, понятно, здесь может быть работа ПВО, да, и за да. счет и везде. прочее. Медицинские учреждения любого типа. Перемещение, передвижение, все, что связано, вокзалы, метро. Ну, к сожалению, видите, вот так будет лететь с целью на башне, да, но и действия ПВО. То есть реально опасность его есть. Очень серьезно. Но это может быть и микс ракет лететь в том числе. Как всегда. Да, уже, все, уже Киев, ну, все, что можно, пережил. Давайте потом, если все-таки россияне перебыли. друзья, ставим лайк. Підписуємося на наші канали, донатимо Збройні на Сили. Пані Олена, окупанти зруйнували місць між Покровськом та Мирноградом на Донецькій області. Да? Е, давайте так. Як це вплине взагалі на хід війни? На хід на ситуації там на фронті. Они думают, что это каким-то образом даст, ну, даст им быстрее, быстрее получить результат. Ну, угу. это поможет им? Ну частично да, ну частично если говорить правду, это э, играет им на плюс. Угу. Плохо это для нас. Отаке. друзі, ставим лайк, пані Лена. І тоді питання все-таки вони перебили водопостачання до Покровська. Тобто давайте так подивимося, По наслідках це реально у Покровську не буде води? Покровски не води. Давайте так ще раз. Окупація Покровська на сьогоднішній момент. Окупація Покровська на сьогоднішній момент. Покровська. Ну... Такое, конечно, видите, шаткое положение. Не говорят. Тут еще света. Тоже со светом, там, я так понимаю. Да, Там, там по синеукции. Угу. Здесь вид по всей Украине. Так, что у нас. Ну я пока на сегодняшний момент не вижу оккупации Покровска. Здесь есть, опять же, я не буду все говорить, то, что касается Покровска. Дай бог, что получилось. Но они будут его просто уничтожать. Угу. Стирать лица земли. Тоже применить могут все что угодно. Полиць запрещенна, хімічка, в тому числі. Поки не вижу, ну так да, ситуація дуже сложная, це правда настає сложне. Друзі, ви самі бачите, ви самі читаєте, що яка там ситуація складна, страшна. Тому, будь ласка, донатьте, донатьте на Збройні сили. Кого ви знаєте, рідних близьких на моєму каналі це підтримує, це заражає і дає дає натхнення і віру перемоги.